Когда у меня первый раз спросили, почему Хюррем больше не рожала Сулейману детей, мне захотелось сразу взглянуть на эти цифры. Я видела уже не раз версии о том, что Хюррем не рожала детей султану по той причине, что был страх родить вновь нездорового ребенка, так как Джихангир был горбатым, родился с существенной патологией костей. На самом деле, как считает уже современная медицина, как младший, так и пожилой возраст матери может представлять повышенный риск некоторых врожденных дефектов. Но здесь надо понимать, о какой эпохе речь, какие могут быть контрацептивы. С вашего позволения я отсеку напрочь версию о том, что Хюррем не рожала детей после Джихангира, так как Сулейман был постоянно в военных походах. Те, кто внимательно изучает эпоху Великолепного, знают, что у него были перерывы между военными кампаниями, и в это время он возвращался в Стамбул. Могла ли Хюррем уклоняться от хальвета с падишахом? Я думаю, вы все прекрасно знаете, что нет. За это, по законам Османской империи, женщине грозила смертная казнь. Это ожидало в будущем Гюльфем Хатун, если помните, хотя и незаслуженно. Да и вообще, Хюррем Сулеймана безумно любила, с чего бы это вдруг отказываться провести с любимым мужчиной ночь. Могла ли Хюррем предохраняться? Вы удивитесь, узнав, что в гареме наложницы не предохранялись. Считалось ведь за весомую ценность родить падишаху сына. Даже если Хюррем и принимала какие-то народные средства, вряд ли это способно было ее защитить от нежелательной беременности. Так почему же у Хюррем больше не было детей? Вариантов, как мы все понимаем, могло быть много. Во-первых, у Хюррем могли быть проблемы после последних родов. Не зря же одна из версий ее смерти – это наличие какой-то женской болезни. Во-вторых, Сулейман сам был носителем кучи болячек, которые вполне могли ослабить его потенцию. В-третьих, возможно, в Османском дворце было не принято проводить ночи с женщиной такого возраста, как Хюррем, и на хальвет к падишаху ходили молоденькие наложницы. Любовь же не обязательно это секс. Кстати, есть некое мнение, что после того, как Сулейман женился на Хюррем, он распустил гарем, но это не может быть правдой. Почему? Первое, в гарем султана входили не только рабыни, предназначенные для ложи повелителя. Туда входил и весь обслуживающий женский персонал. Второе, в архиве дворца Топкапы хранится одно из писем Хюррем, среди прочих, в которых она сообщает падишаху на войну о том, что одна из его наложниц родила ему ребенка, с чем сердечно поздравляет Кануни. Помните, в сериале Фатьма язвит Хюррем, издевательски сообщая ей о раннем начале климакса. Возможно, сценарий сериала здесь шел в ногу с историческими сведениями. А у вас есть версия? Поделитесь ею в комментариях. А на сегодня все. Не пропускайте главное. Подписывайтесь на канал и посещайте вкладку сообщества, чтобы узнавать про Османскую империю то, что остается за кадром наших видео.